Снег пошел. Вот такой крупный, как град. Куры даже все. Вот одна осталась. Ой. Так что Господь может все сделать при желании. Помочь. Наша задача, дорогие мои, самим не подкачать. Наша задача, нам нужно пострадать, очиститься страданиями. Кто-то жизнью, кто-то помрет, кто-то выживет, но одумается. Потому что нас заболванили, нас оболгали, изменили историю. Пытаются изменить генетику. Изменили и обманули первые лица. Обманули элита. Вот. Это все было еще давно, еще с 17-го года началось просто явно. С переворота 17-го года. Так что у нас все есть. Мы нация русских, великороссы, малороссы, белорусы, украинцы, русские и все, кто считают себя таковыми, мы самодостаточные. Господь нас такими создал. У нас самое большое количество изобретателей, поэтов, замечательных художников, писателей, ученых. У нас все есть. Мы талантливая очень нация. Самая большая территория, 1/6. 40% всех полезных ископаемых, которые существуют на планете. Все у нас. Но тем не менее, мы, наверное, одна из самых доверчивых, одна из самых внушаемых наций. Поэтому я желаю вам, дорогие мои, проснуться. Проснуться, очиститься, и будем жить. Бог даст царя православного русского, неведомого нам, будем жить в новой, светлой, доброй России. Ну а не будем, значит нет. Как Бог даст, но все его воля. Так же, как и вот с этим крупным, сегодня 4 мая, крупным градом снегом, который он может послать в любое время года. Эти ленты у меня спрашивают, это от коршунов, чтобы они убивали кур. Они планируют очень быстро, тихо. Это ленточки, это я придумал. Это ленты для волков, километр стоит 5000 рублей. Километр. Вот. А здесь полкилометра по расстоянию. И через каждые, наверное, полтора метра, через каждый метр, неважно. Самое главное, что сороки уже присрастились, воронов у нас мало, ворон, слава богу. Вот, господи, как их зовут? Воробьи, их по-разному зовут. И так как вы подумали, тоже их зовут. Воробьи тоже сюда, как и в Россию, спокойно летают. Но вот самое главное, коршуны, потому что они убивают, а они нет, не пролетают. Будем жить. Христос воскрес! Ваш Евгений Лопатин.